Mariana, du-te și lasă face. Uite, ai să lasă mă greză. M-a făcut o bală. Eu să ai napună. Punem pe YouTube. Я же фавею ее, а моя фотоаппарат, я когда сейчас принес старый. Я ей боли стене акуру на. А мы фотки с телефона. Это да, он нахуй моя пока. Класси, а еще...